Вот первый. В интервью немецкому журналу Цицеро президент Сербии Александр Вучич предложил продать весь объем сербского производства боеприпасов Европейскому Союзу. На вопрос журналиста, могут ли эти боеприпасы быть использованы на Украине, он ответил, что покупатели могут делать с ними все, что захотят. Как Москва это может прокомментировать? Вы знаете, я когда читаю эти все интервью президента Сербии, я задаюсь вопросом, точно там есть один президент, Вучич, потому что такое впечатление, что интервью дают какие-то разные люди. Одни интервью, одни заявления мы слышим, когда он находится в Москве. Другие заявления мы слышим, когда он дает интервью, находясь в других географических точках. Это я говорю только про публичную сферу. Не знаю, может быть, что-то там переврали в средстве массовой информации, но тогда должны быть какие-то разъяснения, данные по линии соответствующей пресс-службы президента Сербии. Вы уточните, все ли правильно процитировали в этом интервью. Честно говоря, мы неоднократно, в том числе на высшем уровне, получали от руководства Сербии заверение, что экспорт боеприпасов сербского производства находится под строгим контролем. Эту продукцию не будут поставлять на Украину, чтобы Киев не мог использовать ее против наших военнослужащих. Я просто напомню, что это за военнослужащие. Это военнослужащие, которые принадлежат тем вооруженным силам, которые неоднократно приходили на помощь исторически и в современные наши времена как раз дружескому сербскому народу. Я отказываюсь даже обсуждать не только возможность, а вообще как тему, что российские солдаты, которые исторически отдавали свое сердце во всех смыслах этого слова, отдавая жизнь свою или признаваясь в любви и верности сербским братьям, будут поражены или убиты сербскими же вооружениями, боеприпасами, снарядами. И что это будет сделано не по какой-то адской случайности или дикому стечению обстоятельств, а так или иначе с элементами намеренности и продуманности. Я отказываюсь об этом даже думать. И я считаю, что это не должно произойти никогда. Мы исходим из того, что Белград будет неукоснительно придерживаться данных обещаний. Вы знаете, вот есть такая формулировка, я не знаю, как вы переведете это на сербский язык, данные нам обещания. Но я не хочу использовать в данном случае это местоимение «нам». Эти обещания даны не только конкретным людям, конкретной стране. Эти обещания были даны президентом независимого суверенного государства, избранного народом. Они не даны были адресно кому-то, они были продекларированы как позиция законно избранного президента, выражающего волю своего народа.